встречаясь с поэтическими строками образной композиции «Журавлиная песня». Обратилось такое внимание, как каждая поэтическая строка наполнена красотой дружеских отношений, как поэт очень ярко, умело, творчески проявляет такой поэтический портрет искренней сердечной дружбы. Какими чудесными чувствами наполнена каждая строка. Она такая, они такие искренние и вдохновляющие. И вот это же еще и композиция образная. Теперь вот эту красоту еще можно ощущать в самой композиции и в музыке, и в самих героях, их дружеские отношения. Это, оно все так приумножает и именно вдохновляет на такие чувства, на такие отношения, наполняя смыслом. Так здорово, спасибо за такой образный пример четких дружеских отношений.